Скажем так, клуб очень доволен, что мы попали сюда в финал четырех. Вот. Но там на все трудности, которые испытываем по ходу сезона, особенно в плане травматичности команды. Вот и последняя гра первом маникянка руки. То есть выпадает костя человек, который делает огромную работу в защите, пока нападение немного не получается. Не то, что не получается, то есть он где-то, может быть, ментально еще не готов а, решать какие-то глобальные вопросы, но для нас потеря Никиенко это большая потеря защитных, а, в защитных рядах. Вот. Но на завтра для нас будивольник хороший раздражитель, для нас будивольник а, команда, которая является вершиной на данный момент украинского баскетбола. Вот. Поэтому каждый раз... И, жду от молодых агрессивности и желания. от а вот людей постарше опыта и такого смарт плей такого как бы, умного, можно сказать, баскетбола. Вот. Завтра будем давать бой, поэтому команда устраивается. Если вы будет. Наймер сможет смеяться. Я боюсь тебя. выздоровел. У нас наоборот потери и потери в центровых, у центровых большие, конечно,